смущенно, первой листвою, березы девицы руками колышут, косматая ель хвою негустою, в такт танца красавец медленно дышишь. Шапочкой желтой взмахнул одуванчик, с юга летят запоздалые стаи, теплым дождем вдруг небо заплачет, сакура в цвете, песница май. Белый и розовый шелк разодеты, жемчугом в солнце горят лепестки, с дальних краев восходящего света тянешь к востоку молодые ростки. Может быть, здесь, средь суровой природы, скучной и холодной зимней порой, тебя оторвали от родины, рода, тянешься к солнцу, тянет домой. Кто ты теперь? Стала своей в этом манящем уютом краю, плачешь опавшим цветом старее, о своих предках, о жизни в раю. Может быть, память хранит строки хайку или блеск стали клинков самураев. Помнишь прибоя шум, море и чай, лик Фудзияма в закате сгорает. Речи прекрасных танцовщиц под сенью, редкой листвы твоих милых подруг, вечные игры в кронах света и тени, касание легкое девичьих рук. С дома сбегали, что ты искала? Нет, невозможно бежать от себя. Счастья внутри всегда всего мало. Благодари все, что есть у тебя. Сакура, знай же, ветер подскажет, песня фазана душу согреет. Полную луну свет на веточке ляжет, жить торопись, быть счастливой скорее.